Всем привет! Представляю кузов Т-31 2011 года машина. Вот. Сегодня будет у нас устранение скрипа на лобовом стекле. Вот. Получается на неровностях, когда машина едет, да, и получается скрип и скрежет между пластиковой обшивкой, вот этой такой пластиковая, вот, которая, где вот дворники стоят, вот, и лобовое стекло. Смотрите, что получается, когда при неровностях, да, песочек попадает, вот, и начинает треск. И что, видите, что с стеклом получается. И попробуем вот этот устранить, потому что не очень приятно ехать и все трещит у тебя под лобовым стеклом. Я купил резиночку в магазин Жигули. Она обошлась мне около 100 рублей. Посмотрю, как она себя поведет. Я думаю, что все должно быть хорошо. Поезжу, покатаюсь, напишу на этот что да как. Вот. А демонтировать ее очень легко. Ничего сложного в этом нету. Там на пластиковые крепежи тут идут. Вот видите, да, пластиковые. Вот их всего сколько там? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 7 штук. Ну и демонтировать дворники. Они тоже очень легко демонтируются. Ничего сложного нету. Если что, пишите, если будут сложности. Все. Всем пока.